Патч 1.6 вышел и даже успел выйти к нему кроха патч 1.6.0.1 на 4,5 гигабайта. И хочу уточнить, что это именно не фикс патч 1.6.1. Исправили общие настройки чувствительности прицеливания на геймпадах. Нового ничего не добавили. Ни локации, ни продолжения РГ в самой игре, к разбору которого мы еще вернемся сегодня, потому что комьюнити продвинулось дальше в разгадке. А сегодня мы разберем все главные изменения в патче 1.6. А моды, SDK, DLC патча 1.7 с 1.8 мы обсудим уже в следующих роликах. Пока ждите обновления движка, держите два единственных концепта песчаного плато. Чтобы не пропускать такие детали, заходите к нам в телеграм-канал. Ну хорошо, что там с ПНВ? GSC добавили нам 3 поколения ПНВ. Ген 1 можно получить от Гонды на Затоне в одинокой хижине, когда будете брать трое задания у него. Тримай ПНБ. Купить можно у любого торговца, найти можно на станции переработки на Диком острове, в маленьком здании недалеко от самой станции. Код от двери 2711. Ген 2 можно купить на ростке у березы, но у меня почему-то она вообще не продает ни первое поколение, ни второе. Найти можно в заброшенном хуторе на болотах. Ген 3 найти можно в рынке на Юпитере. А купить в Припяти в ДК Энергетик у Бизона, торговца корпуса дегтя. Ген 3 White Phosphor, улучшенный вариант белый фосфор, можно найти на янтаре. Код от двери 5578. Обратите внимание на измененное положение оружия при использовании ПНВ. Скиф целится иначе, ориентируясь в том числе посредством ЛЦУ. ПНВ получился добротным и намного иммерсивнее, чем в трилогии. Переключиться на стрельбу посредством ЛЦУ или просто от бедра можно на кнопку Alt. Еще один интересный факт, что ПНВ, кроме того, что реагирует на свет, еще и глючит при воздействии электричества или в очаге радиации. Теперь NPC сами носят ПНВ, чтобы нормально ориентироваться ночью. Правда, теперь они носят его и днем, и утром, и в помещениях, где определенно светло. Примечательно, что разработчики все-таки добавили отдельный слот для ПНВ, хотя еще до добавления рассматривали вариант из трилогии, где в костюм или был уже встроен ПНВ, или надо было прокачивать костюм ради ПНВ. Так в патче 1.5 было найдено упоминание встроенного ПНВ первого и второго поколения в одном из костюмов долга. Держите пару официальных концептов ПНВ. Также я только в этом патче обнаружил, что оружие можно разрешать в своем инвентаре с помощью лишь одной кнопки R. Еще добавили наконец-то сортировку в личном ящике скифа, поправили кучу мелких технических ошибок и багов, добавили дополнительное подтверждение перед апгрейдом оружия. Теперь вес оружия с патронами показывается до сотых, улучшили иконки брони. Как вам? Разработчики обещали переработать скрытность и обнаружение врагами ночью. Фактически полный ребаланс зрения врагов. Но так ли это? Общая ситуация по сути и да, и нет. Movement NPC, неестественные анимации и баги никуда не делись.
поэтому сложно сказать, поменялось ли что-то, кроме того, что ночью NPC чуть хуже стали замечать скифа. И наконец, NPC хотя бы правильно начали прятаться за укрытиями. Обновленная внешность у женских персонажей. На Reddit завирусился вот такой скриншот. Якобы с новым патчем в игре добавили спаун NPC женщин. Пообщавшись с одним из тестеров, он заверил, что такого не добавляли в игру. И как раз Менделееву удалось выяснить, что тут происходит на самом деле. У автора скриншота совпало много факторов образования персонажа. Капюшон и отсутствие бороды, и двоякое имя сталкера с позывным Люда. Но это кличка мужского персонажа. Да, и само лицо действительно похоже на женское, поэтому можно считать его первым официальным фембоем в серии Сталкер. Вспоминаются слова одного из комьюнити-менеджеров, а именно Калкина. Меньшинства будут представлены. Это одно из условий Microsoft. Тем не менее, разработчики решили освежить модельки существующих женщин, Дорожнюк, Гарпии, Березе. А в файлах были найдены еще новые заготовки для внешности NPC. Не факт, но когда-то, может, женщину все-таки можно будет встретить в зоне. Ребаланс тайников. Мой коллега Рудич уже посвятил целое видео ребалансу тайников, где показал изменения в основных тайниках в зоне. И о чудо, там практически ничего не поменялось. Хочу выделить тот факт, что в зоне стало больше расходников в тайниках, но в основных тайниках, которые уже были хорошо наполнены, ничего не изменилось. Но вот уже на сложности ветеран все-таки наполняемость изменилась в большую сторону. Поэтому, кто бы что ни рассказывал, ребаланс произошел. Просто где-то менее заметно от выбранной сложности, а где-то больше, независимо уже от сложности. Релизнулась еще одна интерактивная карта по Сталкеру 2, где включены все изменения с тайниками, поэтому можете использовать. Доступно даже 3 варианта карты в зависимости от выбранной вами сложности. Рекомендую, если вы ничего нового не хотите пропустить. Вообще GSC планировали во время разработки разделить тайники по уровню сложности. Кто-то говорит, что это не так, но ведь они действительно это сделали. В рюкзаках лут более скромный, в сейфах смотря какого размера сейф, а в ящиках уже солидный. AC лут оставленный на полках, именно он мне и показался более ценным из-за предметов, которые встречаются в единичных экземплярах. А какой самый жирный тайник в игре по вашему мнению? Пишите в комментариях. NPC теперь могут лутать мутантов. Ничего особенного. Вернули из трилогии возможность доджить прыжком ульту Псевдоча. Сделали ворон пугливыми, улучшили тень скифа, добавили больше растительности, в частности деревьев, и попересаживали их. В настройках добавили возможность более гибко настраивать интерфейс. И добавили возможность отключить автонаклон влево и вправо. Немного оптимизировали потоки GPU, скиф лучше стал карабкаться на преграды. Добавили новые анимации смерти для NPC. Разработчики добавили в игру возможность делать резервные сохранения. С патчем 1.6 слегка изменили интерфейс ручного сохранения. Теперь при ручном сохранении рядом с последним сейвом отображается скриншот с места записи. Иконка детектора артефактов была доработана. Отныне, в зависимости от того, какой детектор вы используете, в селекторе оружия будет соответствующая иконка. В некоторых местах разработчики продолжают дорабатывать локации, например на Затоне и Янтаре. Ай вы их, налетаємо, купуємо. Также добавлять всякие детали, как на гитару наклейку с Лесей Украинкой сделали более видимой и добавили рядом герб Украины. В зоне теперь можно найти спаренный магазин на огород, который многие очень давно ждали.
и увеличенный магазин для кольта. Но я считаю, что обвеса все еще мало, как и самого оружия. Но есть вещи и поважнее. Новые аномалии. Как работает новая аномалия «Огненный шар»? Данная аномалия была обнаружена в горелом лесу, на локации пепелище. Изучив ее работу, выяснилось, что она работает идентично аномалии Тесла, только относится к классу огненных аномалий. Как вам новая аномалия? Вернули охотника Гонту из Зов Припяти. Он теперь совсем состарился и открыл свою школу жизни, и передает свои ценные знания об охоте на мутантов сталкерам-новичкам. Одни из таких – Жужа и Алабай. Можно тоже поучиться у Гонты и поработать на благо науки. Гонта заключил контракт с учеными и делегает им опытом части тел мутантов, поэтому готов как скупать трофеи, так и подкинуть пару заданий. При первой встрече он даст выбор поохотиться на плотей или на собак. Нас интересует именно второй вариант с охотой на собак. Нам станет доступен секретный ученик Гонты – Алабай. Алабай наслушался рассказов про Ноя и решил подружиться со слепым псом. По крайней мере, попытался. На его трупе можно найти дневник, в котором он описывает свои попытки выманить дружка консервами. Рядом с трупом как раз лежит консерва и недалеко еще одна. И дальше возле забора еще. Если последовать за следом из консерв до моста, то под мостом можно найти рюкзак с КПК Алабая, в котором будет переписка с Гонтой. Гонта никак не реагирует на смерть Алабая и выдает следующее задание – поохотиться на снорков. После зачистки возвращаемся к Гонте и наблюдаем картину, что местная зелень Жужа приволок мертвого снорка и убеждает Гонту, что мол не новичок он уже, настрелялся плотей, хочет на более опасных мутантов охотиться. Бачу, як ти кульгаєш, блядь, бачу. Ще раз таке втнеш, шукай собі іншого вчителя, зрозумів? Естественно, Гонта в шоке и просит вмешаться Скифа и вправить мозги этому Жуже. Но так как я показываю, как пройти этот квест на хорошую концовку, то мы поддерживаем Жужу и отправляемся на охоту на бюргера. Ніби Гонта тебе на ціпок посадив. Хочеш більшого і впевнений, що потягнеш. Роби. То мы поддерживаем Жужу и отправляемся на охоту на бюргера. А Жужа готовит свою темку и хочет стать легендой зоны. После убийства бюргера с нами выходит на связь этот Жужа и приглашает на охоту. Если сдать Жужу с его темками Гонте, Скиф с Гонтой не успеют к Жуже и обнаружат новичка мертвым. Поэтому мы ничего не говорим Гонте и тарабанимся к северному туннелю. Жужа решил выследить Химеру до ее логова, расставил бочки с горючим и решил все-таки обзавестись с помощью Скифа. Нам ничего другого не остается, устраняем Химеру. После Жужа осознает, что из-за него Скиф мог умереть, и рассказывает нам правду, что ему осталось жить полгода от силы, и никто об этом не знает. Поэтому он так дерзко себя вел и собирался, так сказать, красиво уйти, чтобы его запомнили. Чого не радий? Та все пучком. Просто зараз допер, блядь, на що тебе підписав. Мені ж невеликий, лікарі півроку дали, може рік. Я ж марк від цих удома не хотів, ну і звалив у зону. Думав, поживу яскраво, помру красиво. Ну і не казав нікому, щоб не жаліли. Так, хотів випендритися, людям запам'ятатися. Молодь, бляха. Возвращаемся к Гонте. Гонта, конечно, уже все знает и дает нам награду особенное оружие, свою драгунку, мосинку без прицела, которая лежала в файлах игры с патча 1.5, и с нее сделали мод на мосинку без прицела. Еще одна деталь, что можно найти вот такую переписку Жужи с солдатом СОП, который помогает с лекарствами новичку. Если вам казалось, что Гонта в Stalker 2 говорит тем же голосом, что и в Зов Припяти, то вам не показалось. Спустя 16 лет GSC Game World вернули на озвучку персонажа Ивана Розина. Также, кроме озвучки Гонта и некоторых одиночек и монолитовцев, на счету Ивана есть и прочие уникальные персонажи. В Чернобыле это Волк, Бес, Петруха, Серый и Лис. В Зов Припяти это Булава, Вобла, Гаваец, Гарик, Спартак, Тополь, Торба, Шутник и лейтенант Соколов. Многие еще писали, что Гонту можно убить. Пишите в комментариях, правда ли это. Будет интересно почитать. Еще в доме Гонты можно найти улучшенный, но поломанный старый ТОС. Ствол старий.
Але якщо треба, бери. Не знаю, ошиблись ли разработчики, и возможно не тот, кто заспавнили Гонди, ведь в патче 1.6 в файлах есть еще один типа уникальный вариант ТОЗа – Рельс. Кто знает, где найдут применение ему в будущем. На самом деле плачевные дела в Сталкере с особенными стволами. Все как в трилогии, они имеют псевдоуникальность. Вроде действительно уникальные, но есть ли толк в этой уникальности? Баги. Нечего говорить, двери на Сказдовске и вообще двери могут просто так закрываться. Старые баги возвращаются, но прям новые не появляются. Про Alive я ничего сильно разбирать не буду. Болванчики хоть теперь и занимаются своими непонятными делами в оффлайне и онлайне, но по-прежнему дохнут как мухи. ARG. Новые находки. Кто не смотрел прошлое видео про ARG, то вперед, а мы продолжаем с того места, где застряла комьюнити. У двери в Малахите. В последней посте GSC на изображениях по углам были найдены цветовые квадраты. Это код HexAU. Каждый из скриншотов был пронумерован. Собрав все квадраты по часовой стрелке, начиная с левого верхнего угла, а также расположив их все в порядке нумерации изображений, получаем ссылку на новый архив. Из архива мы получили 4 документа с логами дешифратора. После расшифровки получили ссылку. Внутри ссылки можно найти архив некого Медулина, который состоит из 4 медицинских карточек сталкеров и переписки Медулина и Бонзая. В архиве есть шифр в названии файлов карточек. Очень примечательно, что решением выходит Рентген 2021. Скорее всего, это небольшая, но почти прямая ссылка на сервер и сообщество в целом, которое в период решения первого и второго ARG назывались Рентген 2021. В архиве Медулина был шифр на изображение и сайт сталкера-радиста Бонзая. Его расшифровали и получили ссылку на изображение и ссылку на сайт с блогом Бонзая. На данный момент это последний этап, куда добралась комьюнити, так сказать официально. Перейдя по ссылке на сайт, мы попадем на своеобразный блог Бонзая. На сайте, помимо основной страницы, 13 разных записей. Я не буду разбирать каждую из них, вы можете сами зайти и почитать. Из интересного было замечено упоминание детектора Жук, ранее неизвестного для серии. Пока рано судить, появится ли он в скором будущем в игре, но модернизированная его версия способна улавливать аномалии в радиусе 50 метров, а обычная версия 30 метров, прям как детектор Велес. Актуальная теория – это последняя запись про новое логово Бонзая. На изображении есть несколько спрятанных элементов в виде записки на мониторе, а также каких-то символов на панели справа. Судя по окнам, это та самая комната на Малахите, хотя обстановка внутри не совпадает с тем, что видно в игре. Это говорит о том, что события в записках и блоге проходят намного раньше, чем Скиф прибыл в зону. Расшифровка кода к двери на Малахите оказалась на записке, приклеенной к компьютеру. С помощью шифра Виженера по украинскому алфавиту и слову на стене из того же поста Хотивля в качестве ключа получается слово «габ». Если заменить каждую букву на ее порядковый номер в украинском алфавите, начиная с нуля, то выйдет код 4601. Таким образом, комьюнити снова остановилась на Малахите. Думаю, стоит ждать еще новостей от GSC, а может и нет, кто знает. У меня есть теория, что мы узнаем о судьбе Бонзая и Медулина. Возможно, их история окажется трагичной, если учитывать следы крови и борьбы в прошлом логове Бонзая на ростке.